Так пошло, видно, с детских пор. Если горе, всегда в размах. Мне хотелось, чтоб целый двор говорил о моих слезах. И смеялась всегда взахлеб, говорила других звончей. Мне хотелось, чтоб всех озноб колотил от моих речей. Повзрослев, поняла уже. Не таких хотят женихи. И от криков в своей душе научилась писать стихи. И пусть кончатся все листы, пока разум не станет тих. Я хочу, чтобы даже ты говорила о стихах моих.